Всем привет! Меня зовут Марина, и мы с вами находимся на канале о вязании. Сегодня в этом видео я предлагаю вместе со мной связать вот такие вот красивые и теплые слитки. Вяжутся данные слитки очень просто, выглядит очень интересно, и каждый из нас, я уверена, справится с вязанием таких слитков. В мастер-классе данные слитки я буду вязать на размер ноги 37-38. Но в процессе вязания я обязательно буду измерять каждую деталь в сантиметрах и говорить, за счет чего данные слитки можно связать будет на какой-то другой размер ноги. Вязать данные слитки я буду из пряжи Alize Lana Gold. По составу это у нас идет 49% шерсти, 51% акрила, и метраж у данной пряжи идет на 100 грамм 240 метров. Для вязания таких слитков нам также понадобятся спицы. Я буду вязать эти слитки на круговых спицах, диаметр 3,5 мм. Мысок вот этот я буду вывязывать на 2 чулочных спицах. Вначале мы с вами свяжем вот эту верхнюю часть нашего слитка, резинку и небольшой участок нашего основного узора, после чего мы с вами приступим к вывязыванию нашего мыска. За счет длины этого мыска можно отрегулировать размер данных слитков, и, соответственно, слитки можно будет за счет длины этого мыска связать на больший или меньший размер ноги. Дальше мы с вами приступим к вывязыванию вот этого подъема. И после того, как наш подъем мы с вами свяжем, мы будем приступать к вывязыванию нашей подошвы. Подошва у данных слитков идет цельно вязаная, то есть здесь нет никаких швов на подошве. В конце мы сошьем с вами только вот этот задний шов. Количество петель, которые мы с вами будем набирать на резинку, здесь это идет достаточно такой универсальный размер, то есть для вязания любого размера взрослых слитков смело можно набирать это же количество петель, что я показываю и в мастер-классе. Поэтому разница у нас с вами может быть только вот как раз-таки в длине нашего вот этого мыска. Возможно, каждый из нас будет вязать из какой-то своей пряжи или на какой-то свой размер ноги, поэтому в любом случае я рекомендую вам обращать внимание не на количество вот этих провязанных полос, а на количество сантиметров, которое у нас должна получиться каждая из наших вот этих деталей. Друзья, надеюсь, вам нравятся данные слитки, и вы сейчас с удовольствием свяжете их вместе со мной, поэтому берем пряжу, спицы и приступаем к вязанию. На круговые спицы диаметр 3,5 мм обычным способом набора, то есть с помощью длинного хвоста, я набираю 46 петель. На спице я набрала вот 46 петель и приступаем к вязанию первого ряда. Вот этот наш первый ряд будет являться изнаночным рядом. Первую кромочную петлю я снимаю, и дальше я буду вязать резинку 2 на 2. То есть 2 петли я провязываю лицевых, 2 петли изнаночных, 2 лицевых, 2 изнаночных. Таким образом, мы сейчас довязываем первый наш ряд до конца, провязывая резинку 2 на 2. Вот в конце я провязала 2 изнаночных петли, и последнюю кромочную петлю в конце ряда на протяжении всего вязания мы также будем провязывать изнаночной петлей. И вязание я переворачиваю на лицевую, получается, сторону. И сейчас мы будем с вами провязывать второй лицевой ряд. Первую кромочную петлю я снимаю, и дальше все петли я буду провязывать по рисунку. То есть лицевые петли вот я буду провязывать лицевыми, изнаночные петли я буду провязывать изнаночными. То есть мы продолжаем вязать нашу резинку 2 на 2, 2 лицевых и 2 изнаночных петли. Все петли и в лицевом, и в изнаночном ряду мы провязываем по рисунку, то есть так как они идут, так мы их и провязываем. Таким образом, мы сейчас должны провязать нашу резинку 2 на 2 15 рядов. Итак, вот я провязала резинку, как я сказала, 15 рядов. Давайте сразу измерим ее высоту.
И высота у нас получается, ну вот где-то почти 7 сантиметров. И сейчас мы будем приступать к вязанию вот этого нашего узора. Вязание я держу вот лицевой стороной вверх. И сейчас ниточкой нашего основного цвета мы все 46 петель провяжем лицевыми. То есть и лицевые вот, и изнаночные петли мы будем провязывать сейчас лицевыми. Последнюю петлю в конце этого ряда мы провяжем изнаночной петлей. Это наша кромочная петля. Вязание я перевернула на изнаночную сторону, и с изнаночной стороны первую кромочную петлю я снимаю, и дальше опять все петли я провязываю лицевыми. То есть сейчас вяжем так, чтобы у нас образовывались платочные дорожки. Таким образом, провязывая все петли лицевые и в лицевом, и в изнаночном ряду, мы с вами заканчиваем вязать второй ряд изнаночный, третий лицевой и четвертый изнаночный ряд. Поэтому вот до четвертого ряда включительно мы сейчас провязываем все петли лицевые. Итак, вязание вот я держу лицевой стороной вверх, и я сейчас провязала 4 ряда, провязывая все петли лицевыми. И вот после резинки у меня получается провязано 2 платочные дорожки. Далее я беру нить контрастного цвета. В моем случае это будет идти нить белого цвета. Никаких закрепляющих узелков я не делаю, просто вот кончик прикладываю, пальчиком придерживаю. И сейчас приступаю к вязанию нашего следующего ряда ниточкой контрастного цвета. Первую кромочную петлю я сейчас провяжу лицевой, так как у нас идет смена цвета, и дальше все петли в лицевом нашем ряду ниткой контрастного цвета я провяжу лицевыми петлями. Последнюю кромочную петлю в конце ряда я провязываю изнаночной петлей, и вязание я переворачиваю на изнаночную сторону. С изнаночной стороны первую кромочную петлю я снимаю, и дальше, когда мы будем вязать наш следок ниткой контрастного цвета, вот в моем случае это белый цвет, изнаночные ряды мы будем провязывать изнаночными петлями. То есть вот изнаночный наш ряд ниткой контрастного цвета я сейчас провязываю все петли до конца этого ряда изнаночными. Итак, вот вязание я опять держу лицевой стороной вверх, и с лицевой стороны, смотрите, после резинки у нас получается 2 платочные дорожки ниткой основного нашего цвета или 4 провязанных ряда. Дальше ниточкой контрастного цвета, вот с лицевой стороны у нас здесь идет лицевая гладь. И ниткой контрастного цвета мы провязали 2 ряда. Лицевой ряд мы провязали лицевыми петлями, и изнаночный ряд мы провязали изнаночными петлями. И дальше снова здесь вот сбоку поднимаем нитку нашего основного цвета. Первую кромочную петлю я сейчас провяжу лицевой, так как у нас идет смена цвета. И дальше все петли я также продолжаю вязать в лицевом ряду. Провязывать их я буду лицевыми петлями. Смотрите, таким образом, когда мы будем вязать следок ниткой нашего основного цвета, мы будем провязывать вот также 2 платочные дорожки или 4 ряда. Все петли вот сейчас мы и в лицевом, и в изнаночном ряду провязываем лицевыми. Вот так, чтобы как раз таки у нас образовывались эти платочные дорожки. То есть после 4 провязанных рядов ниткой основного цвета вот здесь сбоку мы поднимаем ниточку нашего контрастного цвета, и лицевой ряд ниткой контрастного цвета мы провязываем лицевыми петлями, изнаночный ряд ниткой контрастного цвета мы провязываем изнаночными петлями. Таким образом, смотрите, здесь после нашей резинки у нас должно получиться 2 платочные дорожки основным цветом. Дальше идет участок с лицевой гладью ниткой контрастного цвета. Это у нас идет 2 провязанных ряда. Дальше мы опять должны провязать с ниткой основного нашего цвета 4 ряда, провязывая все петли лицевыми. Поднимаем дальше опять сбоку нить нашего контрастного цвета, и 2 ряда мы провязываем ниточкой контрастного цвета. Лицевой ряд лицевыми, изнаночный ряд изнаночными. Далее опять поднимаем сбоку нить нашего основного цвета и провязываем 4 ряда еще лицевыми петлями, чтобы вот опять у нас образовалось вот 2 платочные дорожки. После чего мы вот здесь будем приступать к вязанию нашего мыска. Итак, вот я вывязала наш вот этот подъем.
где у нас идет резинка. Давайте сразу измерим общую высоту. И она у нас получается, ну вот, почти 11 сантиметров. Значит, смотрите, в мастер-классе наш мысок я буду вывязывать из 12 петель. Поэтому здесь смотрите, какая у меня будет рекомендация. Если у вас нога полная или вы хотите, чтобы ваши слитки более свободно сидели на ноге, то тогда вывязывайте мысок не из 12 петель, а из 14 петель. А я, как сказала, буду вывязывать мысок из 12 петель на вот ногу средней плотности. Поэтому я сейчас беру наше общее количество петель, которые у меня находятся сейчас на спицах. То есть мы набирали с вами 46 петель. Значит, от этого числа, то есть 46, я отнимаю 12. Это то количество, из которого я буду вывязывать наш мысок. И это у меня получается 34. И далее это число 34 я делю на 2 боковые части. То есть каждая из этих боковых частей у меня будет состоять из 17 петель. То есть мое вязание будет выглядеть следующим образом. 17 петель одна боковая часть, 12 петель мысок и 17 петель вторая боковая часть. Поэтому я беру вот круговую мою спицу, и на эту спицу я просто переснимаю 17 петель. Это петли нашей первой боковой части. То есть я их не провязываю, а просто переснимаю. Смотрите, на правую спицу я просто пересняла 17 петель. Вот здесь сбоку нитки от мотка я обрывать не буду. Смотрите, если вы начинающая вязальщица и боитесь запутаться, то можно эти кончики сейчас здесь обрезать. Просто в конце на несколько кончиков вам придется спрятать больше. И сейчас вывязывать наш мысок я буду ниточками, которые я сейчас достану из середины моточка. Я достала вот ниточку белого цвета, так как мы сейчас будем продолжать вывязывать вот этот наш узор. То есть ниткой основного цвета 2 платочные дорожки здесь я провязала, и дальше вот я как раз таки беру ниточку белого цвета. Никаких закрепляющих узелков я не делаю, просто здесь прикладываю этот край, и наш мысок я буду вывязывать на 2 чулочных спицах того же номера, что я и вяжу основное наше полотно, то есть номер 3,5 миллиметра. Первую кромочную петлю здесь я провяжу лицевой, так как у нас идет смена цвета, и дальше, как я сказала, наш мысок я буду вывязывать из 12 петель. То есть, соответственно, вот это идет наша первая петля, и дальше вот все петли мы провязываем лицевыми. Вторая, третья, 11 и наша 12 петля сейчас будет являться кромочной петлей, поэтому здесь в конце ряда я эту петлю провяжу ниточкой белого цвета изнаночной петлей, и вязание вот я перевернула на изнаночную сторону. Круговые спицы я здесь откладываю, они нам пока больше не нужны. И вот я беру вторую чулочную спицу. В изнаночном нашем ряду ниткой белого цвета первую кромочную петлю я снимаю, и дальше все петли до конца этого ряда я провязываю изнаночными. И вот с лицевой стороны у нас опять получилась вот лицевая гладь. Далее я из середины моточка достаю нитку нашего основного цвета. Вот здесь именно, когда я сейчас буду вывязывать наш мысок, первую кромочную петлю я не буду провязывать лицевой петлей при смене цвета, так как мы сейчас должны сохранить количество наших кромочных петель. Поэтому здесь первую кромочную петлю я просто переснимаю, и дальше все петли вот ниткой нашего основного цвета я провязываю лицевыми. Последнюю петлю вот здесь в конце ряда я провяжу изнаночной петлей, и вязание я переворачиваю на изнаночную сторону. С изнаночной стороны первую кромочную петлю я снимаю, и дальше все петли провязываю лицевыми, так как нам нужно, чтобы у нас образовывались наши платочные дорожки. Вот у нас получается лицевая, и вот эта белая петля, которую мы просто переснимали, мы ее провязываем здесь изнаночной петлей. Наши кончики мы подтягиваем, и вязание переворачиваем на
лицевую сторону. И вот у нас получилась одна платочная дорожка ниткой нашего основного цвета. Далее получается, сейчас мы вяжем ниткой нашего основного цвета третий ряд. Первую кромочную петлю я снимаю и дальше опять все петли провязываю лицевыми. Таким образом мы сейчас провязываем третий лицевой и четвертый изнаночный ряд. И в лицевом, и в изнаночном ряду мы все петли провязываем лицевыми. Две платочные дорожки ниточкой основного цвета вот я провязала. Дальше вот здесь сбоку я поднимаю белую нашу ниточку и приступаем к вязанию белой нашей полоски. Первую кромочную петлю я здесь просто также пересниму, не провязывая. И дальше вот в лицевом нашем ряду ниточкой белого цвета я все петли провяжу лицевыми. Последнюю петлю в конце ряда я провязываю изнаночной петлей и вязание переворачиваю на изнаночную сторону. С изнаночной стороны первую кромочную петлю я снимаю и ниточкой белого цвета изнаночные наши ряды мы провязываем изнаночными петлями. Последнюю вот нашу кромочную петлю я здесь также провязываю изнаночной петлей и вязание переворачиваю на лицевую сторону. Далее сбоку я поднимаю нитку нашего основного цвета и теперь опять 4 ряда я провяжу наш мысок, провязывая все петли лицевыми, так чтобы опять у нас образовалось 2 платочные дорожки. Таким образом, давайте подсчитаем, сколько всего у нас должно получиться этих полосок. Давайте будем считать от нашей резинки, чтобы просто не запутаться. То есть идет наша резинка. Далее идет платочная наша вязка. Смотрите, одна дорожка, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, десятая. 10 платочных дорожек ниткой основного цвета и белых полосок 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 9 платочных дорожек ниточкой белого цвета. Смотрите, теперь мы провяжем самостоятельно наш мысок вот до этого момента, то есть так, чтобы у нас было 9 дорожек белого цвета и 9 дорожек ниткой нашего основного цвета. Итак, вот у меня провязано от нашей резинки 9 полос платочной вязкой основным цветом и 9 дорожек ниткой контрастного цвета, то есть в моем случае это белый цвет. Здесь это у нас идет последняя белая полоса, поэтому ниточку белого цвета здесь я уже обрезала. И сейчас мы будем приступать к вязанию последней нашей полоски платочной вязкой ниточкой нашего основного цвета. Но перед этим давайте измерим высоту нашего мыска. Смотрите, высота нашего мыска сейчас получается, ну вот именно от этой нашей белой полосы, ну где-то примерно 10,5, почти вот может даже 11 сантиметров, и общая высота до резинки вот где-то 15,5 сантиметров и вместе с резинкой 21,5 сантиметра. Поэтому вот как раз таки на этом этапе, если, к примеру, вам нужны данные слитки на меньший размер ноги, то вам нужно было бы связать на несколько рядов этот мысок короче. Если, к примеру, вам нужны слитки на больший размер ноги, то можно сейчас провязать на несколько полосочек выше. Тем самым вы следочки получите на больший размер ноги. Так как, возможно, наша плотность с вами отличается или вы вяжете из другой пряжи, поэтому в этом случае я рекомендовала бы обращать внимание не на количество вот этих провязанных полос, а на количество сантиметров, которые у нас получается наша деталь. Ну а я сейчас буду приступать к вязанию нашей последней полосы. Здесь сбоку я поднимаю вот ниточку нашего основного цвета, и сейчас первую кромочную петлю я снимаю. Далее этот ряд я провязываю до конца, провязывая вот эти все наши петли лицевыми. Последнюю петлю в конце ряда я провяжу изнаночной петлей. С изнаночной стороны первую кромочную петлю я снимаю, и все остальные петли я также провязываю лицевыми. Последнюю петлю здесь также в конце этого ряда я провяжу изнаночной петлей. Вязание я перевернула на лицевую сторону, и с лицевой стороны первую кромочную петлю я снимаю, и дальше вот первую и вторую петлю после кромочной я провязываю сейчас 2 вместе лицевой петлей. И дальше вяжу петли все лицевые, не довязывая до конца этого ряда 3 петель.
И вот как раз таки, когда у нас осталось 3 петли, вот эту первую и вторую петлю здесь я также провяжу 2 вместе лицевой за переднюю стеночку, и последнюю кромочную петлю я провяжу изнаночной петлей. Вязание переворачиваем на изнаночную сторону, и с изнаночной стороны первую кромочную снимаем, и все остальные петли до конца этого ряда мы провязываем лицевыми. Последнюю кромочную петлю здесь также в конце этого ряда я провяжу изнаночной петлей. И вот мы с вами закончили вязать наш мысок. Ниточку здесь я обрезаю. Петли нашего мыска вот я так откладываю. Вот мои петли боковые расположены на круговых спицах. И я вот на левую круговую спицу переодеваю все петли с правой спицы. То есть я возвращаюсь в начало нашего вязания. И вот таким образом сейчас выглядит наша заготовка. Давайте как раз таки сейчас измерим общую высоту нашего мыска. То есть вот я полотно просто положила, я ничего не растягиваю и измеряю. То есть вот до белой нашей полосы, ну вот где-то оно получается 11,5 вот сантиметров. Видите, здесь у нас получается до резинки 16. И вместе с резинкой у нас получается, ну вот где-то 22-22,5 сантиметра. Теперь мы будем приступать к вязанию вот этого нашего бокового подъема. Вязание я держу лицевой стороной вверх. Вот начало нашего ряда, где я говорила, что ниточки вот эти я обрезать не буду. Поэтому если, к примеру, нитки эти вы обрезали, то сейчас мы берем вот в любом случае ниточку белого цвета. Я ее здесь просто вот так вверх поднимаю. И сейчас ниточкой белого цвета я буду провязывать первый ряд нашего подъема. Первую кромочную петлю здесь я провяжу лицевой, так как у нас идет смена цвета. И дальше все остальные петли я провязываю лицевыми. Наш подъем я буду провязывать платочной вязкой. То есть все лицевые и все изнаночные ряды я буду провязывать лицевыми петлями. Так, чтобы как раз таки у нас получались наши платочные дорожки. То есть вот последнюю петлю от нашей боковой части здесь я также провязала лицевой петлей. И сейчас вот здесь сбоку, где идет наш мысок, в кромочные петли мы должны поднять наши петельки. Теперь, как же нам понять, сколько вот здесь нам необходимо поднять петель? Начали вывязывать мы наш мысок вот с этой белой полосы. Одна белая полоса вот здесь, здесь и так далее будет равняться одной петли. Здесь у нас идут наши платочные дорожки. Одна платочная дорожка будет также равняться одной петли. То есть здесь у нас идет 2 платочные дорожки. Соответственно, вот здесь мы поднимаем 2 петли. Дальше одну петлю здесь, 2 петли здесь, одну петлю здесь, 2 петли здесь. И так далее. То есть сейчас, если посчитать вот от нашей белой полосы и вот до конца, где мы закончили вязать наш последний ряд мыска, мы должны вот здесь поднять 21 петлю. Плюс я к этому числу прибавлю еще одну петлю, и эту петлю я сейчас подниму здесь вот в этом стыке. То есть между вот нашей этой последней провязанной петлей и между нашей белой полосой в этом стыке я подниму еще одну петлю. То есть итого вот здесь я подниму 22 петли. И вот здесь я также подниму 22 петли. То есть я вот здесь в кромочную петлю вставляю спицу и вынимаю нашу первую петельку. Дальше идет наша белая полоса, и здесь я также вынимаю петельку следующую. Это вторая наша петля. Здесь я должна поднять 2 петли. То есть вот идет наша одна петля и вторая. Дальше опять идет белая полоса. Вот в белую кромочную петлю я поднимаю также еще одну петельку. Дальше здесь опять 2 петли я поднимаю. Это там, где идет полоса нашего основного цвета. И так далее. То есть вот на этом участке до вот здесь центральной нашей спицы, где мы закончили вывязывать наш мысок, я сейчас подниму 22 петли. Вот здесь я сейчас подняла 22 петли. Далее я сейчас продолжу вязать лицевыми петлями вот эти центральные петли нашего мыска. То есть у нас их на спице, этих петель 10. 10 лицевых петель провязываем. Далее смотрите, если неудобно вязать будет сейчас вам на круговых спицах, то эти петли можно сейчас распределить на чулочные спицы. Но я сейчас вяжу на круговых спицах, поэтому вот здесь в этом стыке я вытаскиваю нашу круговую спицу
И сейчас я продолжу набирать петли вот с этой стороны нашего мыска. Также я подниму 22 петли, после чего провяжу лицевыми петлями наши петли боковой второй части. Последнюю петлю здесь в конце этого ряда я провяжу изнаночной петлей. Итак, вот я подняла все петли, то есть у нас получается одна боковая часть 17 петель, здесь 22 петли, центральная часть 10 петель, 22 петли тут и 17 петель вторая наша боковая часть. То есть итого на спицах у меня сейчас 88 петель. Вязание я держу вот изнаночной стороной к себе, и сейчас буду провязывать по кругу изнаночный ряд. То есть первую кромочную петлю я снимаю, и дальше все петли я провязываю лицевыми. Так как я сказала, наш подъем мы будем провязывать платочной вязкой. То есть все петли и в лицевых, и в изнаночных рядах мы провязываем лицевыми. Итак, я закончила вязать второй изнаночный ряд. И вот вязание я перевернула на лицевую сторону. И с лицевой стороны вот наш подъем мы, получается, уже провязали 2 ряда. И у нас получается вот одна платочная дорожка провязана вот ниточкой белого цвета. Таким образом мы сейчас самостоятельно будем провязывать петли нашего подъема. То есть все петли мы будем провязывать по кругу. Сначала лицевой ряд, затем изнаночный ряд. Значит, все петли мы будем провязывать лицевыми и в лицевом, и в изнаночном ряду. То есть в итоге мы с вами должны получить 2 провязанные платочные дорожки ниткой белого цвета. Значит, одну платочную дорожку мы с вами только что провязали. Значит, еще ниточкой белого цвета мы сейчас самостоятельно провяжем лицевой ряд полностью наших 88 петель и изнаночный ряд мы провяжем 88 петель. Все петли мы провязываем лицевыми. После того, как вот у нас будет провязано 2 платочные дорожки ниткой белого цвета, мы нашу нитку белого цвета можем обрезать. Она нам больше не нужна. Дальше сбоку, если вы не обрезали или если обрезали, то из моточка мы прикладываем ниточку нашего основного цвета и еще 3 платочные дорожки ниткой основного цвета мы провяжем вот наш подъем. То есть итого, чтобы у нас было вот 3 платочные дорожки или 6 рядов, провязанных ниточкой основного цвета. То есть итого, вот этот наш подъем должен быть провязан 5 платочных дорожек или 10 рядов. Итак, вот я провязала наш вот этот подъем. Как я сказала, у меня должно быть 2 платочные дорожки белым цветом и 3 платочные дорожки ниточкой основного нашего цвета. И сейчас мы с вами будем приступать к вязанию нашей подошвы. Нашу подошву я буду вывязывать также из 12 петель, как и вязала наш мысок. Поэтому, если вы мысок вывязывали, к примеру, не из 12 петель, а из 14 петель, то тогда и подошву я рекомендую вывязывать не из 12 петель, а из 14. Поэтому сейчас мы берем общее наше количество петель, которые находятся у нас на спицах. То есть у меня это 88. От 88 я сейчас отнимаю 12. Это петли, из которых я буду вывязывать нашу подошву. Далее полученное число делю на 2 боковых части. И это у меня получается одна боковая часть будет состоять из 38 петель. Далее будет идти 12 петель петли нашей подошвы и 38 петель это петли нашей второй боковой части. Поэтому вот идет моя ниточка от моточка, вот которой я закончила вязать наш вот этот подъем. И теперь вот первую кромочную петлю я снимаю, это идет наша первая петля, и дальше вяжем все петли лицевые. Вот вторая, третья, четвертая, 5 и так далее. Провязываем все петли лицевыми так, чтобы на правой спице у нас было 38 петель. Итак, вот у меня на правой спице провязано 38 петель. Далее вот следующих вот этих 12 петель это будут идти петли нашей подошвы. Поэтому я сразу начинаю эти петли вязать. То есть при этом подсчитываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я провязала 11 петель нашей подошвы. И здесь у нас получается сбоку осталась одна петля от нашей подошвы и
первая петля от нашей боковой части. В лицевом ряду эти 2 петли в конце вот ряда, где мы вывязываем нашу подошву, эти 2 петли мы сейчас провяжем 2 вместе изнаночной петлей. Вязание перевернем на изнаночную сторону. С изнаночной стороны мы вяжем опять петли нашей подошвы. Первую кромочную петлю я снимаю, это наша первая идет петля. Дальше опять вторая, третья, четвертая, пятая, шестая, седьмая, восьмая, девятая, 10, 11. И вот идет наша опять 12 петля от нашей подошвы и первая петля от нашей боковой части. С изнаночной стороны эти 2 петли мы сейчас провяжем вместе лицевой петлей. И вязание я переворачиваю опять на лицевую сторону и опять вяжу петли нашей подошвы. Таким образом мы будем сейчас вязать вот эти 12 петель нашей подошвы. В конце каждого ряда и лицевого, и изнаночного мы будем убавлять 1 петлю от нашей боковой части. То есть здесь получается, вот видите, расстояние уже получается больше. Вот эта петля сразу видна, это петля наша 12 от нашей подошвы, и это идет первая петля от нашей боковой части. В лицевом ряду на протяжении всего вязания 12 петлю и первую петлю от боковой части мы будем провязывать 2 вместе изнаночной петлей. Далее вязание будем переворачивать на лицевую сторону, и здесь то же самое, провяжем изнаночный ряд и нашу 12 петлю от нашей подошвы и первую петлю от нашей боковой части мы будем провязывать 2 вместе лицевой петлей, это в изнаночном нашем ряду. Итак, вот я провязала подошву, как я сказала, до того момента, пока с одной и со второй боковой части у нас не останется вот по 5 петель. И теперь на этом этапе мы также будем продолжать убавлять наши вот эти боковые петли, только сейчас мы дополнительно еще будем убавлять петли нашей подошвы. Поэтому я вязание держу вот лицевой стороной вверх, первую кромочную петлю я снимаю, и дальше я вяжу петли лицевые, не довязывая 3 петель нашей подошвы. Вот в конце, видите, у меня здесь осталось 3 петли от нашей подошвы и 5 петель от нашей боковой части. Сейчас вот первую и вторую петлю от нашей подошвы мы провязываем 2 вместе лицевой петлей. И дальше вот идет 12 петля от нашей подошвы и первая петля от нашей боковой части. С лицевой стороны эти 2 петли мы провязываем 2 вместе изнаночной петлей. И вязание я переворачиваю на изнаночную сторону. С изнаночной стороны первую кромочную петлю я снимаю и дальше вяжу опять петли все лицевые, не довязывая опять 3 петель нашей подошвы. И вот здесь у меня опять осталось 3 петли от нашей подошвы и 5 петель от нашей боковой части. С изнаночной стороны первую и вторую вот эту петлю от нашей подошвы мы провязываем 2 вместе лицевой петлей. И 12 петлю от нашей подошвы и первую петлю от нашей боковой части мы провязываем также 2 вместе лицевой петлей, и вязание я переворачиваю на лицевую сторону. Таким образом дальше продолжаем вязать, убавляя 1 петлю от нашей подошвы в конце каждого ряда и 1 петлю от нашей боковой части. Итак, вот с этого края нашего я убавила все наши петли, то есть здесь у нас не осталось петель, так, и здесь у меня осталась 1 петля, и на спицах у меня всего вот 4 петли, и вязание я держу изнаночной стороной вверх. Первую кромочную петлю я снимаю, вторую петлю я провязываю лицевой, дальше в изнаночном нашем ряду петлю от нашей подошвы и боковой части мы провязываем 2 вместе лицевой петлей, и вязание я переворачиваю вот на лицевую сторону. Вот у меня осталось на спицах 3 петли, первую петлю я снимаю, и вот эту рабочую нить я сейчас помещаю вот между первой и второй петлей, и первую петлю возвращаю обратно на левую спицу. И сейчас в лицевом нашем ряду эти 3 петли я провяжу 3 вместе лицевой петлей, петельку вытаскиваю подлиннее и ниточку от моточка обрезаю. Дальше в эту нашу петлю мы продеваем вовнутрь наш кончик от моточка, который мы обрезали, и петельку эту затягиваем.
Теперь вот этот наш кончик, который мы только что обрезали от моточка, мы должны одеть в иголку с большим ушком. Сшивать вот эту заднюю часть нашего следка я буду с лицевой стороны. Вот идет моя рабочая ниточка, ее я вставила в иголку с большим ушком, и прошивать наш следок вот здесь, где у нас идут платочные наши дорожки, я буду не за кромочную петлю, а за первую петлю от нашей платочной дорожки. Вставлять иголку я буду поочередно, сначала с одной, затем с другой стороны, справа налево с одной стороны, затем иду на эту сторону и смотрю, вот идет наша платочная дорожка и наша первая петля. И я вставляю иголку здесь также вот справа налево. Следующая платочная дорожка и первая петля. Вставляю также справа налево здесь. Затем с этой стороны я также вставляю иголку вот справа налево. Наши белые дальше идут дорожки. Также вставляю иголку справа налево в первую петлю от нашей платочной дорожки. Таким образом мы вот здесь сошьем, где у нас идут именно платочные дорожки. Дальше у нас будут идти участки с лицевой нашей гладью. Здесь смотрите, вот идет наша кромочная петля. Иголку я буду вставлять также не в кромочную петлю, а здесь вот между кромочной петлей и нашей первой петлей, вот здесь в этом где-нибудь промежутке, вот таким образом также буду иголку вставлять справа налево. Затем здесь платочные дорожки у нас первая петля, лицевая гладь вот здесь также я прошью, и дальше идет наша резинка. Иголку я всегда здесь буду вставлять справа налево, не в кромочную петлю, а вот здесь, где у нас идет наша изнаночная гладь, справа налево, а с этой стороны резинки у нас идет вот лицевая дорожка, вот кромочная и вот первая петля лицевая. Вот в середину в кромочную петлю я буду вставлять иголку справа налево. При сшивании вот этого края обязательно контролируем, чтобы все полосочки у нас по цвету сошлись, и в конце вот эти два края у нас также сошлись. Вот я прошила наш шов. Теперь перед тем, как закреплять ниточку, вот здесь мы хорошенечко этот шов подтянем, убедившись в том, что здесь ничего нигде не перетянуто. Дальше наш следок выворачиваем на изнаночную сторону, и все наши кончики мы прячем по изнаночной стороне любым удобным для вас способом. И вот после того, как мы с вами спрятали кончики, наши следки полностью готовы. Надеюсь, данный мастер-класс был для вас полезным и понятным, поэтому не забудьте поддержать меня пальчиком вверх. Подписывайтесь на мой канал, ну а мы с вами будем прощаться. Обязательно еще встретимся в новых видео. Всем большое спасибо за просмотр и всем пока-пока.